Доброго ранку ранкова кава продовжує експериментувати і перевіряти? Їх роблять оголеними з чотирнадцятим виразом обличчя? Давай і сьогодні. Ми це зробимо з незнайомцями. Річ пойдет о селфі. В останні годи автопортрети при помощі телефона і других устройств стали популярні. популярними. цьому часто такі знімки – це чистої води дурачство. Мережа переповнена безглуздими знімками з дивними виразами обличчя або в неприродній позі. А як оцінити такі знімки з професійної точки Точки зору. Цикавому у фотографа здесь стажем. Селфи, как селфи, є селфи. ну, как называется? Селфи есть селфи. Люди всегда хотели, э, ну, людям всегда нравилось э, фотографировать себя на фоне чего-то, на фоне кого-то, на фоне каких-то достопримечательностей, на фоне известных людей. Вот так вот. А художественные ценности тут разговор не виделся. Несмотря ни на что, решил тоже сделать несколько общих фото с людьми, которых вижу впервые. Есть мнение, что девушки любят селфи больше парней. Сейчас проверим. go with XX Pro Valencia. I want to look tan. What should my caption бі авантбі клевер? Хаба ливиче, хаштаг Лив. Алиган лайк з лас фай мінит. Чоловіки теж трохи опиралися, але все ж погоджувались на спільне фото на згадку. В общей сложности мы сделали снимки примерно с 30 прохожими. И не все однозначно отнеслись к нашему предложению. Вообще-то мне понравилось. А тебе как, Кать? И мне не понравилось, но, правда, эти фотографии очень тяжело назвать вытвором мистецтва, потому что я поганенько роблю селфи. Ну, если честно, тоже не особо умею. Но были злые люди, которые отказались, но были и добрые. На этом мы с вами прощаемся. Добрым людям кажем на все доброе, злым також. Пока. Пока. Па -па.